силу, на силовую выносливость, на э, также самое психологическое подготовку. Да, То есть те факторы, которые я сказал, мы вырабатываем, развиваем. И Здесь, здесь надо уже какой-то э, творчество. И ребята уже сами думают. Поначалу, к примеру я им объяснял. говорю, ребята, вот здесь вот так, вот вот так. Потом все вакуумно становится. Ну, в разговоре, в что у нас идет э, э, все номера расписаны практически по нарастающей. Потому что если публике сразу там, показать что-то более сложное, там будет ей интересно или нет, то... люди. Ваше внимание! Прикованных к наших спортсменов, так отойдите детки, сходим вас еще раз. Насколько опасен этот трюк, и насколько уверены в себе эти спортсмены. А таких-то спортсменов мало, и их не жалко. Те, кто внизу даже не щурится, ваши аплодисменты. Если б лежал там я, там бы было мокро. Как подумаете, у Шевченко Сергея рентгеновское зрение, он через повязку, это не так. Он простой, стандартный украинский богатырь. Так, аплодисменты, я не понимаю, почему так тихо. Итак, вот оно, вот оно мастерство-то да, настоящее. Да как они это делают? Это сколько лет тренировки и координации, невероятно, на быть у спортсмена, чтобы выполнять такое с закрытыми глазами. Боже мой, через спину забрасывание! Ой, через кожну руку не дамо життя біловіче. Перша права, ревок. Три рази одинарний обер. Права ривок. Одинарний обер. ривок. Давайте аплодисменти, аплодисменти. Розминаємося і готуємося до ще більш вражаючих елементів. Права на свічу називається обома гірями. Подивіться, наскільки складний елемент і наскільки важко координувати елементи, щоб клімату ви гіряти в гірі. Ось тривочок. І обер закидання на груди. Знову обер, закидання. Крайній від мене ви. При... Діря вагою 16 кілограмів. Подивіться, діря робить побіти два оберти. Один, двічі і прийом на груди.